Много будешь знать, не дадут состариться. Лучше поздно, чем не туда. Как много девушек хороших, а я люблю женатого. Парней так много холостых, а в огороде дядька. Меньше будешь в интернете, здоровее будут дети. Что на своей груди пригреешь, то всю жизнь шипеть и будет. Не возжелай жены ближнего. Подожди, пока он уедет в командировку. Вот однажды один мужчина возвращается из командировки, на лестничной клетке его встречает сосед и говорит: «Слушай, — говорит сосед, — возможно, мне это не мое дело, но вот знаешь, стоит тебе в командировку уехать, а к твоей жене очередь из мужиков выстраивается. Зачем тебе такая жена? Возьми, разведись с ней». Ну, а сосед говорит командировочный: «Да, хорошенькое дело, разведись. Что ж тогда и мне в очереди стоять? А так я без очереди». Продолжаем пословицы. «Жизнь прекрасна и удивительна, если выпить предварительно. Жизнь прекрасна, жизнь хороша, если пьешь не спеша». Пословица от Жванецкого: «Лучше маленький доллар, чем большое спасибо». И заканчиваю эту рубрику пословицей: «Что у трезвой женщины на уме, то у пьяного мужика никогда не получится». Следующая рубрика — словарь «Толковый и бестолковый». Я «Толковый и бестолковый» объединил в одну рубрику. Компромисс. Скомпрометированная девушка. Компромисс. Космополит. Зам космонавта по политической части. Всадница. Это медсестра. Бывает, сестричка так укольчик сделает, как комарик укусит. А бывает, со всей дури. Вот это вот всадница. Дорога. Супружеская жизнь до первой измены. Дорога. Меркурий. Курильщик, знающий меру. Крупье. Продавец бакалейного отдела магазина. Наследник. Человек в грязной обуви. Ухажер. Любитель ухи.